меня ждешь, красавица? Не вас. Жаль. Поехали. Пошел вон отсюда. Но боюсь, что я тогда опоздаю к товарищу Потапову. С крыши город светит. Помощь твоя нужна? Не-не-не-не. Я в ваши игры больше не играю. Сверила пальцы, черный воздух глотался горше, голос рвался на дне гортани, захотелось дневного света, ветер щепкой швырял по крыше два разорванных силуэта. Расскажи мне, каким он был? Я просто в комнату входила. Боялась спокойно. Удивительно, как будто ты мне рассказываешь о другом человеке. Только он мой брат. Только дети восходили в такие выси. Что теперь? Выше крыши клубилось небо. Теперь я должен найти убийцу брата. Была любовь. Ему нравилось со мной общаться. Так бывает между мужчиной и женщиной, вы меня понимаете. Ну, конечно. Чужие души согревала уснувший город. У тебя был роман с Мишиным? Что? Нет. Понятно. Вот и все, я тебя не вижу. Этот омут такой бездонный. А вы с братом очень похожи. Остаешься под звездным небом, нелюбимый и невлюбленный. Доброе утро, Яна. Хожу по ночной дороге. Плохая идея с первым встречным в постель прыгать. С каждой улицы. Тебя это не касается. Ощущаю свое сиротство.